Мої моє вітання, шановні глядачі, працювати радіокомпанія СТЕП 7 вересня у виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради відбулась щотижнева міська оперативна нарада, на якій доповіли керівники підприємств, установ та організацій міста. Жовтоводським міським відділом міліції продовж минулого тижня за період з 31 серпня по 7 вересня було зареєстровано 177 заяв та повідомлень від громадян кримінального характеру та інших. Як повідомила Нелі Тарасіва, начальник медико-санітарної частини, під час та після недільного буревію, звернень щодо травмування до приймального покою не було. Единственное, после дождя обращались астматики, потому что, э, когда идет дождь, всегда пыльца больше садится на влаге, и при вдыхании идет обострение. Поэтому обращения были, вот именно с 8, к 6-8 вечера туда уж после этого обращались. Но госпитализирован никто не был, всем оказали помощь, э, были домой отправлены. Неделю медицинская часть отработала более-менее спокойно, только у нас нагрузка была большая на детскую поликлинику. То, о чем я говорила, что несвоевременность э, взятия справки, на физкультуру начался учебный год гороно мне предъявили претензии, что не дадут им книжки, да, не выдадут библиотека, пока не принесут справку на физкультуру. И, конечно, у нас были очереди, даже Мавзолей отдыхает, наверное, да, потому что таких очередей в детскую поликлинику не было еще. Чтобы у нас, в принципе, на участкового педиатра, на одного больного отводится 10, 12, 15 минут, в зависимости от этого. понимаете, что за 3 часа врач может принять, ну, 20, да, максимум 25. Но когда в очереди стояли не то, что 40, 50, до 90 человек, поэтому, пожалуйста, на будущее и сейчас, обращаясь к ГАРАНО, ну немножко протяните, выдавайте учебники под расписку, да? хотя бы хоть справки пусть возьмут, потому что такие очереди они выстоять не могут. Ну, госпитализировано у нас в 138 больных, это практически на уровне прошлого прошлой неделе, как всегда, в ургентном порядке госпитализируется в два раза больше, в плановом 42, в ургентном 96. И больше обращается за экстренной помощью в приемное отделение. У нас, к сожалению, врача до 4 часов там нет. Врач у нас только в ночные смены работает, потому что дефицит у нас кадров. Вот, поэтому э, до 6 часов нужно обращаться в поликлинику. А у нас 6 часов и начинается очередь в приемное отделение. Так вот, амбулаторное приемное отделение, оказанное помощь 132 пациентам. Вот. Ну, это где-то на 21% больше, чем за прошлую неделю. Много сейчас идет что? идет сосудистые кризы, аллергические заболевания, и много обращается и поступило за эту неделю с почечной коликой, Потому что, понятно, это зависит от питания, это идут соли, они день-два лежат и уходят. Это можно решить все в принципе в амбулаторном порядке. Выписанные пролечены в стационаре 159 больных это на 24% больше. И сейчас у нас остаются сосудистые крезы, у нас лежит 5 человек с инфарктом, 2 в реанимации и 3 уже в кардиологии, но больше сейчас инсультов, 10 человек лежит с инсультом, несмотря на то, что выписывается на реабилитацию. И вопрос БЦЖ, который поднимается, что у нас дети уже практически четвертый месяц, они не прививаются против туберкулеза. У нас и с начала года не было БЦЖ, потом это идет госпоставка, мы ее не покупаем и ее нет на рынке Украины. И Василий Людминов, свидетель, помните, я задавала вопрос даже Квиташвили, когда этот вопрос будет решен, он тогда нам сказал, что мы с Россией не торгуем, мы не будем покупать российскую БЦЖ, будет у нас либо польская, либо там словакия. Но пока мы получили буквально ну, на полтора месяца работы, это было в июне, она быстро закончилась вакцина, и сейчас у нас дети остаются непривитыми. Но те дети, которые не привиты, они вот, до года, которые они в течение года дважды должны провести им туберкулено диагностику для того, чтобы определить, не получилось ли ребенок палочку не инфицирован. Сейчас какая-то вакцина на подходе в Днепропетровске есть, но мы еще не знаем, какая. То ли это будет КПК, то ли инфанрикс, но может быть и БЦЖ. Но пока о БЦЖ разговора нет, звоним в облздрав, нигде ее нету. Вот. Операции проведено 30. У нас пока сейчас э, с наркотиками проблем нет, мы решили этот вопрос. Но пока еще с э, наркозными препаратами вопрос еще э, шаткий. Поэтому мы сейчас получили эти 12 миллионов, мы их распределяем. Они, конечно, не на один месяц, они разделены на 4 месяца. Вот. Но все равно закупку какую мы сможем. Если мы в прошлом году медикаментов покупали порядка на 4 миллиона, 3 900 было, то в этом году из того, как мы распределяем на зарплату, на комуслуги, на все везде, то у у нас получится всего где-то порядка на миллион шестьсот. Вы понимаете, что и при выросших ценах, то это медикаментов будет куплено намного меньше. Вот, поэтому проблемы останутся. По респираторным заболеваниям увеличилась вдвое практически заболеваемость детей. Пока дети были дома, был меньший контакт. Сейчас пошли в школу, понятно, что контакт получился больше. Почти на 60% у детей выросла заболеваемость респираторной инфекции. Но пока она не настолько высокая

мы получили письмо о том, что предложено МСЭК сократить в желтых водах, в общем, по медико-санитарным частям. Это медико-санитарная часть 6, это Днепропетровск, 8, это Днепродзержинск и мы. Вот. Но там, в тех городах, в принципе, на территории города есть МСЭК, правильно? Днепропетровск, Днепродзержинск. Мы написали обоснованное письмо, оно пришло на Тарасенко, да, мы вам ответили. Они были сегодня урановцы, у меня с утра были. В общем-то, они продублировали практически наше письмо, которое с Локти мы составляли, потому что мы э, на этом мы много не экономим. У нас всего там 2,25 2, по-моему, или 2,5 ставки. У нас там 0,5 ставки. То, что вот-вот положено там отдельно, когда уже 300 или более тысяч там. Но у нас получается, что у нас всего там 0,5 ставки э, врача э, председателям СЭК, она же 0,5 ставки терапевта, и по 0,25 у нас там невропатолог, травматолог, те, которые обслуживают. То есть у нас там не столь и медсестра. Всего 2,25 ставки, если это посчитать за год, это будет ну, порядка на год, да, будет там порядка 60 тысяч. Но я считаю, что это не такая экономия, как, в общем-то, здоровье людей и то, что им, особенно лежачим, больным, тяжелым, нужно будет ездить в Кривой Урок или в Днепропетровск. Мы написали большое обоснование тоже, мы тоже против этого, то, что в городе единственное, обосновали, надеемся, и уранчики сегодня были, они тоже письмо показали мне, они будут ехать тоже пытаться, в общем-то, вместе с нами отстаивать. Это, чтобы мед... все-таки МСК осталась у нас на месте. Потому что это нужно будет ездить либо в Днепропетровск, либо в Кривой Рог. Я так думаю, что, наверное, к Кривому Рогу. По станции переливания крови. Ну, это уже э, старый вопрос о том, что э, переливание крови тоже, э, заготовка идет, и ее расход сейчас ее стал расход намного меньше. И по годовым отчетам, даже во время аккредитации, когда была у нас Сердюк, это главный трансфузиолог, они давно нам сделали замечание, что у нас, в принципе, э, у нас нет программы единой, Программа компьютерная, это стоит порядка 25 тысяч, они уже не первый год пишут, но ее, она так пока не закуплена. И оборудование, которое, в общем-то, если посмотреть, чтобы ее дооборудовать так, как положено, электронными весами, там, с мешалками, со склеивающими этим, то это надо нам порядка где-то 500 тысяч для того, чтобы купить эти холодильники, программу и т.д. Вот. И кровь у нас заготавливается, ну, мы выливаем, скажем так, ее, почти 60% мы ее выливаем. Потому что хранение плазмы идет э, в течение года, вот, а сама эрмаса, э, ну, это элементы крови, вот, она хранится всего 30 дней. Вот, поэтому заготавливаем не использовали, выливаем. И вот то, что они посмотрели, сколько у нас получается, что, в общем-то, мы выливаем больше, чем ее готовим. Мы предлагали ее в зону Ато отдать туда, отдавали в Днепропетровск немножко. Сейчас они в ней не нуждаются, потому что у них своей крови достаточно. Вот. Решали вопрос, пытались на то, чтобы для того, чтобы мы заготавливали на себя и, допустим, на Пятихатке, но у них есть только пункт хранения, то, что нам предложено пункт хранения этой крови, но мы не имеем лицензии на продажу, допустим, если если бы могли бы ее заготавливать и точно так же торговать, но это, в общем-то, пока это сложный вопрос. То есть мы сейчас тоже этот вопрос оговариваем, просчитываем, что, как пункт хранения, сколько это будет и как нам, вот, и если это заготовка. Потому что на то, что не просто заготовить кровь, это нужно купить и реактивы, и гемоконы, и питание доноров, и это, в общем-то, тоже достаточно финансово затруднено. Если это будет у нас меньше, чем мы будем ее закупать, потому что нам тоже нужно будет запас иметь каждый месяц эрмасы. Мы будем ее покупать, если мы ее не использовали, будем ее выливать. Если в этом году нам 32 миллиона денег выделили на медицину, да, и удалось нам выбить 12,4, потом из бюджета 4,4 дать, 4 дать с области, да, то на следующий год нам выделяют 34 миллиона. Уже сегодня нужно бить тревогу и этим вопросом заниматься. И даже общественным организациям. Директор комунального підприємства вжерео Олег Кудряцев доповів на оперативній нараді щодо кількості заявок протягом останнього тижня: усього 185 з поточного ремонту, у тому числі з прочищення каналізаційних мереж 34, На чому було наголошено окремо Прочищення сії каналізації 3051 погонний метр. Я хочу сказати, що в місяць звичайно, ми чистимо порядка тисячі погонних метрів. То есть сейчас консервация началась. Я очень прошу желтого отцов. их выбрасывайте не в унитаз. Вы делаете проблемы себе, своим соседям. Очень большая просьба. Консервация консервация, но думайте, что вы выливаете в унитаз. По вопросам экономики, 16 миллионов 92 тысячи задолженность по квартате людей по зарплате 478,8 тысяч у нас задолженность, по бюджету 105,3 тысячи – это льготы, 522,9 тысяч – это субсидии, и 3 миллиона 61 тысяча – это местный бюджет. Местный бюджет немножко потянулся, но зато субсидии не компенсированы, поэтому, в принципе, осталось на том же уровне. Недільний буревій на роботі підприємства водоканалу та обладнані насосної станції не позначився. Учасні споруди водозабезпечення та водовідведення працює в звичайному режимі. Значить, є питання по шатровим Кровлям, по адміністративно-битовим приміщенням. займаємося цими питаннями Устраняє ну і от та тема, по которою піднімав Олег Федорович по каналізаційним сітям 67 заторів. По канализационным сетям города. Поэтому я еще раз хочу напомнить всем жителям города о том, что в канализационную сеть сливать можно только отработанную воду, использованную воду и больше ничего. Задолженность по потребленной электроэнергии на 1.09 3 миллиона девятьсот сорок. Пакет документов по постановлению кабинета министра номер 20 по, 20, по льготам и субсидиям на сумму 400 тысяч два месяца лежит в казначействе Украины, никто ничего не финансирует. Оформляем пакет документов следующий на 500 тысяч, 495 тысяч по льготам и субсидиям. Завтра выезжаем в область на согласование и соответствующим образом доставки в Киев. 3 вересня цього року відбулось засідання обласної комісії, на якій було доведено підприємству водоканалу контрольна цифра зі сплати за поточне вживання електроенергії до кінця року не менше 90%. Щодо підприємства тепломережі, то ураган, який стався 6 вересня, ушкоджень не наніс на території те останні 2-3 роки года проводиться санітарна обрізка дерев, поэтому всі дерева… на территории ТЭЦ устояли, что, соответственно, не дало возможности этим деревьям повредить там, трубопровода, газопровода, электросети, расположенные на территории. Немного хуже ситуация по управлению. Опять же, там расположены тополя старые на территории бывшего СПТУ-35. Тополя, слава богу, устояли, но ветки немного побили кровлю и остекление со стороны стадиона, хотя особо не критичное повреждение. По работам подготовки к зиме предприятий в плановом режиме проводят данные работы. Серьезными вопросами остаются вопросы выплаты заработной платы. Предприятия не хватает критично денег для ее выплаты и погашения налоговой задолженности предприятия. Расчеты по газу предприятия на текущий момент имеют 114% от объема потребления газа в прошлом отопительном сезоне. Поэтому, надеюсь, что как бы, ну, несколько легче будет получить лимиты на начало следующего отопительного сезона. Не все от этого зависит. Задолженность по газу предприятия все равно остается в размере 29 миллионов гривен. Задолженность населения. перед підприємством в розмірі порядка 30 мільйонів гривень. Крім того, підприємство давно 10 мільйонів гривень по уплаті налогів і зборів. 6 вересня завершилось попереднє обговорення пропозиції Мар'янівської сільської ради щодо об'єднання з Жовтоводською міською радою з адміністративним центром у місті Жовтіводи. Запрошую ще раз усіх жовтоводців проявити активність і взяти участь уже у громадському зібранні в громадських слуханнях з даного питання яке відбудеться 11 вересня у центрі народної творчості культури та дозвілля тобто у палаці культури державного підприємства «Схід ГЗК», реєстрація учасників шістнадцятої 16 до 16.30 початок о 16.30. 5-6 вересня у місті Бобринець відбувся чемпіонат України з мотокросу, у якому взяла участь і збірна команда з міста Жовтіводи. в загальнокомандному заліку. жовтоводська команда посіла третє місце в особистій першості В класі ветерани Артюхов Василій – третє місце в класі Майстер Миргородський, Миргородський Микита, друге місце, в класі Оупен Щербаков Кирил, четверте місце. В Класі ветерани старшої 50 – Рябенко Валерій п'яте місце. В класі мотоцикли з колясками, родина Чорнокондратенко, батько та син третє місце. Дякую за організацію участі нашої команди Жовтоводської веломотоклубу Ювілейний в особі голови клубу Пірогової Леоніду Миколайовичу. Користуючись можливістю та виконуючи доручення Харківської державної академії фізичної культури, дозвольте нагородити почесною грамотою. За сприяння розвитку та популяризацію спортивно-технічних видів спорту серед студентської молоді України та бездоганну організацію і проведення спортивних змагань з мотокросу присвячених ювілею міста Жовті Води. Міського голову Тарасенка Василя Вініаміновича грамоту підписали помічник ректора зі спортивної роботи Академії Ананченко, голова спортивного клубу Академії Данілова, а також керівник автомотовідділення, професор академії та е, доктор наук Градусов, який у нас був головним суддєю на нашому мотокросі. Дякую. Завдяки міському голові грамота значила таку юбілейний в принципі всім. спонсором, который значит, помогает мотовелоклубу. Значит, ну, действительно, соревнования прошли у нас на высоком уровне, что отмечал значит, судья Градусов. И если в прошлом году у нас не было команды, то в этом году уже у нас команда есть, и четвертый этап завоевали третье, третье место, это очень хорошо. Наприкінці оперативної наради міський голова повідомив, що друге пленарне засідання 65-ї сесії відбудеться у п'ятницю, 11 вересня, і розпочнеться о 9-й годині. На цьому все. Вдалого вам робочого тижня. Побачимось.